Боже, милости буди нам грешно. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сый вся исполняя, сокровище благих и жизнеподателю, приди и вселися в ны, очистины от всякие скверны, и спаси блажи души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, ка на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко то есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Поспеши, Боже, избавить меня, поспеши, Господи, на помощь мне. Да постыдятся и посрамятся ищущие души моей, да будут обращены назад и преданы по смеянию желающим мне зла, да будут обращены назад за поношение меня, говорящие мне «хорошо, хорошо», да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие Тебя и любящие спасение Твое, да говорят непрестанно «Велик Бог». Я же беден и нищ, Боже, поспеши ко мне, Ты помощь моя, избавитель мой, Господи, не замедли. Помощник и покровитель явился мне ко спасению. Он мой Бог, и прославлю Его, Бог Отца моего, и превознесу Его, ибо Он торжественно прославился. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. С юности Христе я пренебрегал Твоими заповедями, неудержимо, страстно, не радея, не заботясь, проводил я жизнь, Спаситель, потому-то и взываю к Тебе, спаси меня, хотя при конце. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Спаситель, не низвинь меня, повергнувшегося пред вратами Твоими во ад, хотя в старости, как человеколюбец, даруй мне оставление прегрешений прежде кончины. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Растратив на распутство свою природу, я, Спаситель, пустыня по плодам благочестия, не имея пищи, взываю. Отец милосердный, поспеши и смилуйся надо мною. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. По моим помыслам я, человек, попавшийся разбойником, ими я весь изъязвлен, покрыт ранами, но Ты, Христос, Спаситель, сам приди и исцели меня. Помилуй мя, Боже, помилуй
Святое имя. Заметив меня, священник прошел мимо, презрел и левит, видя меня в ужасном положении обнаженного. Ну ты, воссиявший от Марии Иисусе, приди и смилуйся надо мною, преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас. Ты даруй мне, Мария, светолучную благодать Вышнего Божественного промысла, избежать мрака страстей и усердно воспеть прекрасные подвиги Твоей жизни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся в ее единстве, сними с меня обременительную тяжесть греха и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха и, как непорочная владычица, прими меня, кающегося. Немли небо, я буду возвещать и воспевать Христа, пришедшего во плоти от Девы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Подобно Давиду, я необузданно пал и изгрязнился, но омой меня, Спаситель, слезами. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ни слез, ни покаяния, ни умиления нет у меня. Ты, Спаситель, как Бог, даруй мне сие сам. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я погубил первозданную красоту и благообразие мое, и теперь лежу нагим и стыжусь. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Господи, Господи, не затвори предо мною в это время дверь, но отвори ее для меня, кающегося пред Тобою. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Внемли, Спаситель, стенанием души моей, прими слезы очей моих и спаси меня. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ты, желающий всем быть спасенными, человеколюбец, призови меня по доброте и прими меня, кающегося. Пресвятая Богородица, спаси нас. Пречистая Богородица Дева, Ты одна всеми воспеваемая, усердно моли о нашем спасении. Видите, видите, что я Бог в древности, одождивший манну, источивший воду из камня для народа моего в пустыне, единую десницу и крепостью моею. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Видите, видите, что я Бог, внимай, душа моя, взывающему Господу, оставь прежний грех и побойся, как праведного судью и Бога. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Душа многогрешная, кому ты стала подобна, поразивший камнями злодействами тело и умертвивший разум безрассудными помыслами, как не первому Каину и тому Ламеху. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Пробежавший взором всех живых, да закону, увы, не уподобилась душа Сифу, не подражала и носу, ни иноху через преселение, ни Ною, но оказалась бедною свойствами жизни праведников. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ты одна, душа моя, отверзла бездны гнева Бога своего и потопила, как землю, всю плоть и дела и жизнь, и осталась вне спасительного ковчега. Преподобная Мати Мария, моли Бога о нас. Отвратившись от прямого пути греха, ты с полным усердием и любовью
прибегла ко Христу, живя в непроходимых пустынях и безукоризненно исполняя божественные его заповеди, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне безначальная несозданная Троица, нераздельная единица, прими меня, кающегося, спаси согрешившего, я твое создание не презри, но пощади, избавь меня от наказания огнем, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда для прибегающих к Тебе и пристан для застигнутых бурей Твоими молитвами, умилостив и для меня милость Его Создателя и Твоего Сына. На камне Твоих заповедей утверди, Господи, поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один свят и Господь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты, злосчастная душа, не унаследовала симого благословения и не получила, подобное Фету, обширного владения на земле отпущения. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Выйдь, душа моя, из земли харам греха, поспешай в землю, источающую вечно живое нетление, которое Авраам унаследовал. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты слышала, душа моя, про Авраама, оставившего в древности отеческую землю и сделавшегося странником, подражая его решимости. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Угостив ангелов, подумав аврийским, Авраам на старости получил добычу обетования. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Узнавши про Исаака, таинственно принесенного Господу новой жертвой всесожжения, подражай, злосчастная душа, его решимости. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты слышала об изгнанном, как порождение рабыни Измаили, трезвись, душа моя, чтобы и ты, отдаваясь похотям, не претерпела бы чего подобного. Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас. Охвачен я, Матерь, бурей и треволнениями прегрешений, но ты сама спаси меня ныне и приведи к пристанищу божественного покаяния. Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас. Преподобная, принеси и ныне усердное моление к умилостивительной твоим молитвами Богородицы, отверзи для меня божественные входы, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Простая несозданная Троица, безначальная в троичности лиц, воспеваемое существо, спаси нас с верою поклоняющихся державе Твоей ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница безмужа, родила вне времени родившегося от Отца Сына, и дивное чудо прибыло девою при млекопитании. Благодарственная ступень. Услышал пророк о пришествии Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы и явиться людям, и сказал: услышал я весь о Тебе и устрашился. Слава силе Твоей, Господи! Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Тело мое осквернено, дух грязен, весь я покрыт трупами, но Ты, Христе, как врачу, врачуй, и то, и другое моим покаянием, а мой, очисти, яви меня чище снега, Спаситель мой, благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Твое тело и кровь слова Ты принес жертву за всех при распятии,
Тело, чтобы воссоздать меня, кровь, чтобы омыть меня, и дух ты, Христе, предал, чтоб привести меня к твоему Отцу. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Посреди земли ты устроил спасение милосердный, чтобы мы спаслись. Ты добровольно распялся на древе. Эдем затворенный открылся тебе, поклоняются небесные и земные, и все спасенные тобою народы. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Да будет мне омовением кровь из ребр твоих и вместе питьем, источавшее оставление грехов, чтоб мне и тем, и другим очищаться, слове помазуясь и напаяясь животворными твоими словами, как мазью и питьем. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Церковь приобрела себе чашу в живоносном ребре твоем, из которого проистек нам двойной поток оставления грехов и разумения. Спаситель наш в образ обоих заветов ветхого и нового. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Я был лишен брачного чертога, лишен и брака, и вечери. Светильник, как без елея, погас, чертог закрылся. Во время моего сна вечеря окончена, я связанный по рукам и ногам, как бы извержен вон. Но ты обновил меня покаянием, и я вновь на поприще с тобою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Нераздельным по существу, неслиянным в лицах богословски исповедую тебя, троичное единое божество, соцарственное и сопрестольное. Возглашаю тебе великую песнь в небесных обителях троекратно воспеваемую, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В обоих случаях, сохраняя по естеству девство, рожденный тобой обновляет законы природы, а девственное чрево рождает. Когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец, путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! По упорству я был, как жестокий нравом фараон, владыко, по душе и телу я и Ани, и Аври, и по уму погрязший, но Ты помог мне. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Загрязнил я несчастный свой ум, но Ты омыл меня, владыко. Купили слез моих, молю Тебя, и убели, как снег, одежду плоти моей. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Когда исследую свои дела, Спаситель, то вижу, что превзошел я грехами всех людей, ибо я грешил с разумным сознанием, а не по неведению, но я все еще жив и есть надежда. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Пощади, Господи, пощади создание Твое! Я согрешил, прости мне, ибо только Ты один чист по природе, и никто, кроме Тебя, не чужд нечистоты. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Ради меня, будучи Богом, Ты принял мой образ, Спаситель, и, совершая чудеса, исцелял прокаженных, укреплял расслабленных, остановил кровотечение и кровоточивое прикосновением одежды. Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас! Ты перешла поток Иорданский и приобрела покой безболезненный, оставив плотское удовольствие, от которого избавь и нас Твоими молитвами, преподобная, слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога, свят, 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 Отец, Сын и Дух, простое существо, единица вечно поклоняемая, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. В Тебе нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева облегся в мой состав, сотворивший мир Бога и соединил с собою человеческую природу.
от всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Восстань и побеждай плотские страсти, как Иисус Амалика, всегда побеждая иговонитян обольстительные помыслы. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Душа, Бог повелевает, перейди, как некогда ковчег Иордан, текущий по своему существу время, и сделайся обладательницей обещанной земли. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Подобно тому, как Ты спас Петра, вавшего поспеши, Спаситель, спасти меня, избавь меня от чудовища, простерши свою руку и выведи из глубины греха. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Тихое пристанище вижу в Тебе, Владыка, Владыка Христе, поспеши же избавить меня от непроходимых глубин греха и отчаянья. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Я Троица несоставная, нераздельная, раздельная в лицах и единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ, Его как Создателя всего мира моли, Богородице, чтоб по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос Бог вездесущий и все наполняющий. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос Бог вездесущий и все наполняющий. Ступень славословия. Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред Тобою, не сохранили, не исполнили, что Ты заповедал нам, но не оставь нас до конца, Боже, отцов, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ты, душа, добровольно вместила преступление Манасии, поставив вместо идола в страсти и умножив мерзости, но усердно подражая и его покаянию с чувством умиления, благодарю Тебя, Господи Боже мой, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ты подражала Ахаву в мерзостях, душа моя, увы, Ты сделалась жилищем плотских нечистот и постыдным сосудом страстей, но воздохнула из глубины своей и поведала Богу грехи свои, и Он простил и приблизил Тебя к себе. Благодарю Тебя, Господи Боже мой, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Заключилось небо для Тебя, душа, и голод от Бога послан на Тебя, как некогда на Ахава за то, что он не послушал слов Ильи Фесфитянина. Но Ты подражай вдове Сарепской, напитай душу пророка. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Илья попалил некогда дважды по 50 служителей Изавели, когда истреблял гнусных пророков ее в обличении Ахава. Но ты, душа, избегай подражания обоим им и крепись в воздержании. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Троица простая, нераздельная, единосущная и одно божество. Свет и свет, три святые, одно лицо свято. Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же и ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваем Тебя, благословляем Тебя, поклоняемся Тебе, Богородительница,
ибо Ты родила одного из нераздельной Троицы Христа Бога и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители. Кого прославляют воинства небесные, пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспойте, благословляйте и превозносите во все века. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Правосудный Спаситель, помилуй, избавь меня от огня и наказания, которому я должен справедливо подвергнуться на суде. Прости меня прежде кончины, дав мне добродетели и покаяние. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Как разбойник взываю к Тебе, вспомни меня, как Петр, горько плачу, Спаситель, как мытарь издаю вопль, будь милостив ко мне. Проливаю слезы, как блудница, прими мое рыдание, как некогда от жены Хананейской. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Один врач, Спаситель, исцели гниение моей смиренной души, приложи мне пластырь, елей, вино, дело покаяния, умиления со слезами. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Подражая жене Хананейской, и я взываю к сыну Давидову, помилуй меня, каюсь, касаясь одежды его, как кровоточивая плачу, как Марфа и Мария над Лазарем. И Ты простил меня и принял на вечерю Твоей любви. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Изначальный Отче, безначальный Сын, Утешитель, Благий Дух, Правый, Родитель, Слово Божие, безначальное Слово Отца, Дух Животворяющий, Созидающий, Троица Единая, помилуй меня! И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Эммануила, соткалась внутри твоего чрева пречистая, как бы из вещества пурпурного. Потому мы почитаем тебя истинною Богородицу. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо, без мужной матери нетленен плод. Ибо рождение Бога обновляет природу, поэтому тебя, как Богоневесту-Матерь, мы все роды православно величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Врачуя болезни, Христос Слово благовествовал нищим, исцелял у вечных, кушал с мытарями, беседовал с грешниками, и прикосновением руки возвратил вышедшую из тела душу Иаировой дочери. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Мытарь спасся, и блудница сделала целомудренной, а гордый фарисей подвергся осуждению, ибо первый взывал, будь милостив ко мне, другая, помилуй меня, а последний тщеславно возглашал, Боже, я не таков, как прочие, и прочие безумные речи. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Закхей был мытарь, однако спасся, Симон фарисей соблазнялся, а блудница получила решительное прощение от имеющего власть отпускать грехи. Спеши, душа, и ты подражать ей! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Бедная душа моя, ты подражала блуднице, которая, взяв сосуд с миром, мазала со слезами и отирала волосами ноги Спасителя, разорвавшего запись прежних ее прегрешений. Так же было и со мною. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш! Слава тебе! Ты знаешь, душа моя, как прокляты города, которым Христос благовестил Евангелие. Страшись этого примера, чтобы и тебе не быть, как они, ибо владыка, уподобив их содомлянам, присудил их к аду. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Не окажись, душа моя, по отчаянию хуже хананеянки, слышавшей о вере, по которой Божиим словом исцелена дочь ее,
Ты воззвала, как она, Христу из глубины сердца: «Сын Давидов, спаси меня! Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Животворящему и просвещающему концы, прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единой по существу, как свету и светом, жизни и жизням, животворящему и просвещающему пределы вселенной, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. И ныне сохраняй город свой, пречистая Богородительница, плод твоей, защитой он царствует с верою, и от тебя получает крепость, и при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении преподобного отца Андрея. Моли Бога о нас. Андрей, досточтимый отец, преблаженный пастырь критский, не переставай молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем искренно почитающим память Твою. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. От Матфея, Святого Евангелия, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. 25 глава. Тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них пять было мудрых и пять неразумных. Неразумные, взяв светильники свои, не взяли с собой масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И как жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему!» Тогда встали все девы те и поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрым: «Дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут». А мудрые отвечали: «Что бы ни случилось недостатка и у нас, и у вас, пойдите лучше к продающим и купите себе». Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. После приходят и прочие девы и говорят: «Господи, Господи, отвори нам!» Он же сказал им в ответ: «Истинно говорю вам, не знаю вас. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий». Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Продолжение чтения проповедей. Слово Иоанна Златоуста о прощении. «Если увидишь, что сердце твое возгорается от обиды, огради грудь твою крестным знамением. Вспомни что-нибудь из случившегося тогда, и этим воспоминанием ты рассеешь всякое возмущение духа, как прах. Помысли о словах, делах, помысли, что он владыка, а ты раб. Он пострадал для тебя, а ты для себя. Он за облагодетельствованных им и вместе распявших его, а ты за себя самого. Он за причинявших ему оскорбления, а ты часто за обиженных тобой. Он в глазах целого города, даже всего народа иудейского, в глазах пришельцев и соотечественников, которым он изрекал человеколюбивые глаголы, а ты в присутствии нескольких. А что всего обиднее, он оставлен был и самими учениками. Те, которые прежде услуживали ему, убежали от него. А враги и противники иудеи, воины с обеих сторон, разбойники, окружая распятого, досаждали, укоряли, поносили, насмехались, хулили. И разбойники оба поносили и хулили его. Но как же Лука говорит, 23 глава 40 стих, что один из разбойников поносил его. И то, и другое было. Сперва хулили оба, а после не так уже. Чтобы ты не подумал, будто бы это произошло по какому-то согласию, или что разбойник не был разбойником, евангелист его
ругательством доказывает тебе, что сперва на кресте был разбойник и враг, но внезапно изменился. Итак, обо всем этом размышляя, подумай, что потерпел ты, подобное тому, что понес Господь твой. Ты посрамлен публично? Ну, конечно, нет. Ты наказан? Ну, конечно, не по твоему телу и не столько обижен и замучен. Если и заушали тебя, то опять не так. Прибавь к этому, от кого, за что и когда. И что всего тяжелее, на происходившее тогда никто не жаловался, никто не обнаруживал негодования, напротив, все хвалили, все вместе смеялись и посрамляли, поносили его, как обманщика, самохвала и льстеца, который не может оправдать делами слов своих, но он совершенно молчал, подавая нам неоцененное врачевание долготерпения. А мы, слушая это, не умеем быть терпеливыми даже и перед рабами своими, но пуще диких ослов скачем и бьем ногами, люты и бесчеловечны бываем против обижающих нас, а о том, что касается до Бога, заботимся мало. Таковы же остаемся и в отношении к друзьям. Если кто обидит нас, никак не стерпим. Если досадит кто, мы свирепствуем более зверей. Мы, которые читаем это ежедневно. Один ученик предал, прочие, оставив его, убежали. Те, которые облагодетельственны, наплевали на него. Слуга архиереев заушал. Воины били полонитом. Мимо проходящие насмехались и поносили разбойники, так укоряли. И он никому не отвечал ни слова. Но всех победил молчанием, самим делом научая тебя тому, что чем более ты будешь переносить все с кротостью, тем легче победишь несправедливо поступающих с тобою. И всех заставишь удивляться тебе. Кто в самом деле не подивится тому, кто с кротостью приносит обиды, наносимые со стороны дерзких поносителей, подобно тому, как тот, кто хотя и законно страдает, но переносит бедствие с кротостью, многими считается за невинного страдальца. Так, напротив, тот, кто страдает и невинно, но от нетерпения неистовствует, навлекает подозрение, будто он терпит достойно и становится предметом смеха, как пленник, увлекаемый гневом, потерявший свое благородство. Такой человек недостоин называться и свободным, хотя бы управлял тысячами слуг. Но тебя кто-нибудь сильно раздражил, и что уже в этом? Теперь-то и надлежит показывать свое любомудрие. Мы и зверей видим кроткими, когда их никто не раздражает. Не всегда и они свирепствуют, а когда только раздразнить их. Итак, если и мы только тогда остаемся спокойными, когда никто нас не раздражает, то чем мы превышаем зверей? Они не без причины часто мечутся и могут быть извинены, так как ярятся от того, что их раздражают и бьют. Сверх того, у них нет рассудка, и они от природы получили зверство. Но когда ты свирепствуешь и зверствуешь, скажи мне, в чем можешь найти себе извинение? Какое зло потерпел ты? Ограблен ли? Потому-то ты и должен переносить это, что тем самым приобретешь больше. Обесславлен ли? Что ж и в этом? Ты сам от того не меньше стал, если ты рассудителен. Если же ты ничего не потерпел худого, то почему гневаешься на того, кто не только не причинил тебе зла, но принес еще и пользу тем, которые уважают нас, усыпляют и разнеживают нас? Напротив, обижающие и презирающие делают более терпеливыми тех, которые внимательны к себе. Ленивые более терпят вреда, когда их уважают, нежели тогда, когда оскорбляют их. Оскорбляющие заставляют нас умудряться, когда мы бодрствуем над собой. А те, которые хвалят нас, умножают в нас надменность, возбуждают гордость, тщеславие, беспечность и делают души изнеженной и слабой. Это доказывают те отцы, которые не столько ласкают своих детей, сколько бронят, боясь, как бы они не потерпели вреда от снисхождения. Тоже свидетельство употребляют и учителя. Поэтому, если кого следует отвращаться, то именно льстецов, а не оскорбляющих нас, больше приносит вреда лесть, нежели обида. Ласкательство есть приманка для неосторожных, и от нее труднее предостеречь, нежели от той, да и больше зато награды, более славы. И подлинно,
более достойное удивление видеть человека, которого оскорбляют, и он не возмущается, чем такого, которого бьют, поражают, и он не падает. Ну как возможно, скажешь ты, не возмущаться? Обидел ли кто тебя? Огради крестным знамением грудь. Вспомни все, что происходило на кресте, и все погаснет. Не думай об одних обидах, но вспомни вместо и о добре, которое ты когда-нибудь получил от обидевшего. И тот час станешь кротким, особенно же и прежде всего приведи на мысль страх Божий, и вскоре сделаешься умерен и покоен. Господня земля, и что наполняет ее, вселенная, все живущие в ней, ибо Он основал ее на морях и на реках, утвердил ее, кто зайдет на гору Господню, или кто станет на святом месте Его, тот, у которого руки неповинны и сердце чистое, кто клялся душой своей напрасно и не божился ложно, тот получит благословение от Господа и милость от Бога Спасителя своего, таков род ищущих Его, ищущих лица Твоего Божия Якова. Поднимите врата верхи ваши и поднимитесь двери вечные, и войдет царь славы. Кто сей царь славы? Господь крепкий и сильный. Господь сильный в брани. Поднимите врата верхи ваши и поднимитесь двери вечные, и войдет царь славы. Кто сей царь славы? Господь сил, он царь славы. К тебе, Господи, возношу душу мою, Боже мой, на тебя уповаю, да не постыжусь, да не восторжествуют надо мною враги мои. Да не постыдятся и все надеющиеся на Тебя, да постыдятся беззаконующие в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои, научи меня стезям Твоим. Направь меня на истину Твою, научи меня, ибо Ты Бог спасения моего. На Тебя надеюсь всякий день. Вспомни щедроты Твои, Господи, и милости Твои, ибо они от века. Грехов юности мои, преступлений моих не вспоминай. По милости Твоей вспомни меня Ты ради благости Твоей, Господи. Благ и праведен Господь, посему наставляет грешников на путь, направляет кротких к правде, научает кротких путям своим. Все пути Господни, милости истина. Ради имени Твоего, хранящим заветы и откровения Его, ради имени Твоего, Господи, прости согрешение мое. Ибо велико оно, кто есть человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избрать, душа его прибудет во благе, и семя его наследует землю, тайна Господня, боящимся его, и завет свой он открывает им, очи мои всегда Господу, ибо он извлекает из сети ноги мои, призри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен, скорби сердца моего умножились». Выведи меня из бед моих, призри на страдание мое, на изнеможение мое, и прости все грехи мои, посмотри на врагов моих, как много их, и какой лютой ненавистью они ненавидят меня, сохрани душу мою, избавь меня, да не постыжусь, что я на тебя уповаю, непорочность и правота да охраняют меня, ибо я на тебя надеюсь, избавь Боже Израиля от всех скорбей его. Рассуди меня, Господи, ибо я ходил в непорочности моей, и уповая на Господа, не поколеблюсь. Искуси меня, Господи, испытай меня, распай внутренности мои, и сердце мое, ибо милость Твоя пред моими очами. И я ходил в истине Твоей, не сидел я с людьми лживыми и с коварными не пойду. Возненавидел я сборище злонамеренных, и с нечестивыми не сяду. Буду умывать в невинности руки мои и обходить жертвенник Твой, Господи, чтобы возвещать гласом хвалы и поведать все чудеса Твои. Господи, возлюбил я обитель дома Твоего, и место жилища славы Твоей, не погуби души моей с грешниками и жизни моей с кровожадными, у которых в руках злодейство, и которых правая рука полна мздоимства. А я хожу в моей непорочности, избавь меня и помилуй меня. Моя нога стоит на прямом пути, в собраниях благословлю Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. С нами, Бог, разумейте языцы и покоряйтеся, яко с нами, Бог. Услышите до последних земли, яко с нами, Бог. Могущие, покоряйтесь, яко с нами, Бог. Аще бо паки возможете, и паки побеждены будете, яко с нами, Бог. И жаще совет совещевайте, разорит Господь, яко с нами, Бог. И слово и жаще возглаголит, не пребудет в вас, яко с нами, Бог. Страха же вашего не убоимся, ни же смутимся, яко с нами, Бог. Господа же Бога нашего, того освятим, и той будет нам страх, яко с нами, Бог. Яще на него надеюсь, буду, будет мне во освящение, яко с нами, Бог. И уповая буду на него, и спасуся им, яко с нами, Бог. Сязы дети, я же медаде Бог, яко с нами, Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь, и свет вели, яко с нами, Бог. Живущие во стране, и сени смертный свет воссияет на вы, яко с нами, Бог. Яко отроча родися нам, сын, и дадеся нам, яко с нами, Бог. Его же начальство быть на раме Его, яко с нами, Бог. И мира Его не с предела, яко с нами, Бог. И нарицается имя Его велитоса, велико совета ангел, яко с нами, Бог. Чуден советник, яко с нами, Бог. Бог крепок, властитель, начальник мира, яко с нами, Бог. Отец будущего века, яко с нами, Бог. С нами, Бог, разумейте языцы и покоряйтесь, яко с нами, Бог. День пришед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу, с ночью без греха подашь мне, спаси, спаси меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День пришед, слава, словлю тебя, Владыка, вечер прошу. С ночью без соблазнства подашь мне, спаси, спаси меня. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. День пришед, песнословлю тебя, святый вечер прошу. С ночью ненавестен, подашь мне, спаси и спаси меня. Бесплотное естество херувимское, немочными песьми тебя славословят, шестокрыльное животное серафимы, непрестанный глаз и тебя превозносят, ангелов же вся воинство тресвятыми песьми тебя восхваляют. Прежде бы всех, и сисы, и отец, и собезначально, имаши твоего сына, и равночестно нося и духа жизни Троицы, являешь и нераздельное, Пресвятая Дева, Матерь Божья, и же Слово Самовица, и слуги, пророк, и же и мученик вселицы, яко бессмертную имущий жизнь, о всех молитеся, прилежно, яко все есть мы в бедах, да прелести избавшися лукаво, ангельскую вопим песнь, святый, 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 Тресвятый Господи, помилуй и спаси нас. Аминь. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного Иже от Отца рожден прежде всех лет,
Свет от света Бога, истина от Бога, истина. Рождено, несотворено, единосущно, Отцу им же вся выше. Нас ради человека, нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Святого и Марии Девы и вочеловечася, распятого же за ны при Понтийском Пилате, и страдавшего и погребенного и воскресшего в третий день по Писанию, и вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же царствию не будет конца. И в Духа Святаго Господа истинного и животворящего, и же от Отца исходящего, и Отцу Отцем и Сыном с поклоняемо и славим оглаголовшего пророки, воедину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение оставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Пресвятая Богородица, аминь. Ага. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святые посети, исцели немощи наши. Имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне, присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и живи на небесах. Да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, как же мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое Царство и сила и слава во веки. Аминь. Веков. Аминь. Пресвятая Владычица, Богородица, моли о нас, грешных. Пресвятая Владычица, Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица, Богородица, моли о нас грешных. Все небесные силы, святых ангел и архангел, молите о нас грешных. Святый Иоанн Предрочий, Предтечий, Креститель Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас грешных. Святые славные апостолы, пророки, мученицы, все святые, молите о нас грешных. Преподобные и богоносные отцы, наши пастыри, учителя вселенной, молите о нас грешных. Непобедимая и непостижимая божественная сила честного и животворящего креста, не остави нас грешных. Боже, очисти нас грешных, Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Просвети очи мои, Христе Божий, да никогда усну смерть. Да никогда лечит враг мой, укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моя, буди ко Боже, яко посреде хожду сетей мнозе. Их избави меня от них и спаси меня. Блаже, яко человека любит, сыны не присно и во веки веков. Аминь. Яко неимым и дерзновение за премногое грехи наше. Ты же о тебе родшегося моли, Богородица Дева, много. Бо может моление матерне. Ко благосердию, владыки, не презри грешных мольбы все чистое, яко милостив есть и спасти моги, и же страдать и о нас, изволивы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без истления Бога, Слово родшую сущую Богородицу тебя величаем. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, Господи, избавляй нас от всякие стрелы летящие,
Во дни избави нас и от всякие вещи во тьме приходящие. Прими жертву вечернюю рук наших воздеяния. Сподоби же нас и ночное поприще без порока прийти. Не ускошены от злых и избави нас от всякого смущения и боязни. Я же от дьявола нам пребывающие. Даруй душам нашим умиление и помыслам нашим попечение. Еже на страшнем и праведнем Твоем суде испытания, пригвозди страху Твоему плоти наша, и умертви уды наша, сущие на земли. Дай сонным безмолвием просветимся зрением судеб Твоих, отыми же от нас всякое мечтание неподобное и похоть вредну. Восстави же нас во время молитвы утверждены в вере, и преспевающие я за... в заповедях Твоих, благоволением, благостью единородного Сына Твоего, с Ним же благословенный си, с пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и препадем Христу Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и препадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей, по множеству щедрот Твоих изгладь беззакония мои, многократно омой меня от беззакония моего и от греха моего, очисти меня, ибо беззаконие мое сознаю, грех мой всегда предо мною. Тебе единому согрешил и лукавый пред очами Твоими сделал, так что Ты праведен, приговоре Твоем чист, суде Твоем. Вот я в беззаконии зачатого грехе родила меня мать моя. Вот Ты возлюбил истину в сердце, и внук меня явил мне мудрость Твою. Окропи меня и сопами буду чист, омой меня и буду белее снега. Дай мне услышать радость и веселье, возрадуются кости Твои сокрушенные. Отврати лицо Твое от грехов моих и изгладь все беззакония мои. Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Не отверги меня от лица Твоего, духа Твоего святого не отними от меня. Возврати мне радость спасения Твоего и Духом Владычеством утверди меня. Научу беззаконных путям Твоим и нечестивые к Тебе обратятся. Избавь меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего. Язык мой восхвалит правду Твою. Господи, отверзи уста мои возвестят хвалу Твою. Ибо жертвы Ты не желаешь, я дал бы ее. К всесожжению не благоволишь, жертву дух сокрушенный, сердце сокрушенного и смиренного Ты не презришь, Боже. Облагодетельствуй по благоволению Твоему, Сион, воздвигни стены Иерусалима, тогда благоугодны будут Тебе жертвы правды. Возношение всесожжения тогда возложат на алтарь Твой тельцов. Восплещите руками все народы, воскликните Богу гласом радости, ибо Господь Всевышний страшен, великий царь над всей землею, покорил нам народы и племена под ноги наши, избрал нам наследие наше красу Якова, которого возлюбил. Вошел Бог при восклицании, Господь при звуке труб нам. Пойте Богу нашему, пойте, пойте, царю нашему, пойте, ибо Бог царь всей земли, пойте все разумно. Бог воцарился над народами, Бог воссел на святом престоле своем. Князья народов собрались к народу Бога Авраамова, ибо щиты земли Божии, Он превознесен над ними. Велик Господь и всехвален в ограде Бога нашего, на святой горе Его. Прекрасная возвышенность, радость всей земли, гора Сион, на северной стороне ее город великого царя. Бог жилищих его ведом, как заступник, ибо вот, сошлись цари и прошли все мимо, увидели, изумились, смутились и обратились в бегство. Страх объял их там и мука, как у женщин в родах. Восточным ветром Ты сокрушил российские корабли. Как слышали мы, так и увидели в ограде Господа сил, в ограде Бога нашего. Бог утвердит его навеки. Мы размышляли, Боже, о благости Твоей посреди храма Твоего, как имя Твое, Боже, так и хвала Твоя до концов земли, десница Твоя полна правды. Да веселится гора Сион, да радуются тщи иудейские ради судов Твоих, Господи. Пойдите вокруг Сиона, обойдите его, пересчитайте башни его, обратите сердце ваше к укреплениям его, рассмотрите домы его, чтоб пересказать грядущему роду.
Ибо сей Бог есть Бог наш навеки, и веки Он будет вождем нашим до самой смерти. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Отче наш, же и си на небесех, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. Не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе помощника в скорбях нима мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Господи, сил с нами будет, и много бо разве Тебе помощника в скорбях нима мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе помощника в скорбях нима мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтире и гуслях. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе помощника в скорбях нима мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе помощника в скорбях нима мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в кимвалях доброгласных, хвалите Его в кимвалях восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе помощника в скорбях нима мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе помощника в скорбях нима мы. Господи, сил, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, аще небыхом святые Твои имели молитвенники, и благостыни Твою милующую нас, как осмели быхом Спаситель петь и тяй. Его же славословят непрестанно ангелы, сердцеведчи, пощади души наша и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многое множество моих, Богородица, прегрешений к Тебе прибегох чистое, спасение требуя. Посети немощиствующую мою душу и моли Сына Твоего и Бога нашего дать Ими оставление. Я же соделах лютых едино благословенно. Всесвятая Богородица, во время жизни моей не остави меня,
человеческому предстательству не веримя, но сама заступи и помилуй мя. Все упование мое на тебя возлагаю, Матерь Божия, сохрани мя под кровом твоим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час на небеси и на земле поклоняем и славим и Христе Божие, долго терпеливо, много милостью, много благоутробнее, и же праведно любя и грешное, милуй, и же вся завы ко свящи, завы ко спасению и обещанию ради будущих благ, сам, Господи, прими наше в часть всей молитвы, и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим, души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всяких скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, дополчениями их соблюдаями и наставляями, достигнем соединения веры и в разум неприступной Твоей славы. Яко благословенный си во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога, Слово родшую, сущую Богородицу Тя, величаем Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренно мудрия, целомудрия, терпения, любви, даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зреть мне мое согрешение, не осуждать и брата моего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Боже, милости будет мне грешному. Боже, создал меня и помилуй. Боже, милости будет мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Господи, Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренно мудрия, целомудрия, терпения, любви, даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зреть мне мое согрешение, и осуждать и брата моего, яко Ты благословен во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святые посети, исцели немощи наша, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Отче наш, иже на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Нескверная, неблазная, нетленная, пречистая, чистая дева, Богоневеста, Владычица, я же Бога Слово человеком, преславным Твоим, Рождеством соединившее и отринувшееся естество рода нашего,
небесным совокупшая, я же ненадежных едина надежда, ибо им их помощи готовое заступление к тебе притекающих, и всех христиан прибежище, не гнушайся меня, грешного, скверного, скверными помыслы и словесы и деяния всего себе непотребно сотворша, и разумом ленности сластей жития раба быша, но яко человеколюбивого Бога, Матерь, человеколюбием умилосердися мне грешним и блуднием, и прими мое, еже от скверных устен приносимое тебе моленье, и твоего сына, и нашего владыку, и Господа, матернее твое дерзновение, употребляющий моле, да отверзи ты мне, человеколюбивые, утробы своей благости, и презрев мое бесчисленное прегрешение, обратит меня к покаянию из своих заповедей, делателю искусно явит меня, и предстани мне присно, яко милостив и милосерд, и боголюбив, к настоящему яко жития, теплая предстательницу и помощницу сопротивных нашествия, отгоняющие ко спасению, наставляющими, и во время исхода моего окаянную мою душу, соблюдающие темные зраки лукавых бесов, далече от нее, отгоняющие, в страшный же день суда вечное, мя избавляющие муки, и неизреченная славы твоего сына и Бога нашего наследника, мя показующие, я же и да улучу, владычица моя, Пресвятая Богородица, твоим ходатайством и заступлением благодатью человека, любим единородного Сына твоего, Господа и Бога, и спасшего нашего Иисуса Христа, ему уже подобает всякая слава, честь и поклонение, с обезначальным Отцом и Пресвятым и благим же творящим его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного, и от всякого темного и ночного сладострастия, укроти стремление страстей, угаси разженные стрелы лукавого, я же на нынестивно движимое плоти нашей восстание утоли, и всякое земное вещественное наше мудрование успеет, и даруй нам, Боже, бодр ум, целомудрым помыслу, сердце трезвящее, сон легок и всякого сатанина мечтания, изменен, восстави же нас во время молитвы утверждены, в заповедях Твоих и память судеб Твоих, в себе твердо имущие, всеношное славословие нам даруй, вое же петь и благословляйте, и славословите пречестное великолепое имя Твое, Отца, Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева, Матерь Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой, Дух Святой, Троица Святая, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Господи, спаси и помилуй Церковь ту истину, патриархов, митрополитов, митрополита Сергию, помоги нам, Господи, епископов, священников, батюшку Якиму, Геннадию, Науму, Константину, Сергию, Александру и другим, помоги всем, кто трудится на небе благовестия. Спаси и помилуй брата нашего Игнатия, Господи, даруй ему еще потрудиться. Помоги. Спаси и помилуй братьев наших, которые помогают, которые трудятся в благовестии, верным Тебе. Спаси и помилуй и тех, кто только хочет прийти к Тебе, Господи. Расположи их сердца к Писанию Твоему Святому, через которое только и можно спастись. Чад наших благослови тем же милости Твоей, верой в Тебя, Господа и Творца. Всех здесь предстоящих пред Тобою, Господи, помяни во Царстве Твоем. Благодарим Тебя, Господи, за великие милости. К болящим, Господи, свой взор обрати. К путешествующим, к страдающим. То, что сейчас, Господи, происходит, Ты знаешь, мы верим в Твою милость. Даруй, Господи, чтобы это все было по воле Твоей Святой до конца
соблюди все, как тебе надо. А нас, Господи, настрой на молитвы нужные. И тех, которые заповедали нам молиться, помоги, Господи, им. И те, которые не заповедали молиться нам о них, молимся, Господи, о них. Чтобы они знали, что покаяние только здесь может быть. А там, за смертью, нет уже покаяния, Господи, а только суд Твой страшный. Слава Тебе за все. Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Боже, милости будь нам грешным. Создавши нас, Господи, помилуй нас. Без числа согрешили, Господи, пред Твой. Прости и помилуй нас, грешных. Третье чтение в среду Великого Покаянного канона Андрея Питского на три ступени закончилось. Завтра в то же самое время последняя, четвертая часть чтения Великого Покаянного канона Андрея Питского. Спасибо, Слава Христу. Водички.